Утро сегодня, 8 мая, время 9:20, наверное. Вон Мишан вчера хотел переехать, перевернул в воде шишку. Вытащили. Одна так и стоит там. Кто-то лазит в кузове. Водичка упала. Шевелы какие-то есть там нахуй, и палатки. Ну, в кузове кто-то лазит. Мы стоим. Игорь, ваши комментарии поездки? Джек собись. Без комментариев. Серега, ваши комментарии? Пиво холодное с утра. А все отлично. День второй, едем дальше. Пиво холодное, блядь. Открытие у оффроуд сезона замечательное. Ураганное. Гадить пошел на гору. Вон там шатерчик пацаны на том берегу сделали. Вон ветер. С пивом, он за пивом нахуй нырял, видишь? В кабину кто-то.